Люблю песню про зайцев. Да, очень мне нравится эта композиция, песенка про зайцев. Вот вы ее услышите сейчас. Вы хотели бы ее услышать? Про зайцев не актуально. Почему? Остров, невезение, вот это тема. Отлично, отлично. Аплодисменты, друзья. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения, в океане есть. Остров невезения, в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди, на лицо ужасные, добрые внутри. На лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник мама родила. Видно, в понедельник мама родила. Что они не делают, не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачет, улыбается, не жалеет слез. Плачет, улыбается, не жалеет слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не за деньги, не могу жить. Им бы в понедельнике взять и отменить. Им бы в понедельнике взять и отменить. Вроде не за деньги, не могли бы жить. Как-то снова на острове нет календаря. Ребятня взрослые пропадают зря. Ребятня взрослые пропадают зря. На проклятом острове нет календаря. Такому случаю ночи на зари плачут невезучие люди-дикари. И рыдают бедные, и клянут в беду. В день какой неведомо, в день каком году. Я тебя